Чабрец или тимьян известен с древности. Его название происходит от греческого «тимос» — сила и дух. В Древней Греции его жгли в храмах, в Египте использовали для бальзамирования, а на Руси носили как оберег. Чабрец — это не просто трава от кашля. Его сила в эфирных маслах, прежде всего в карвакроле и тимоле. Эти вещества мягко подавляют воспаление, уменьшают боль и отек, действуя как природное противовоспалительное средство, без агрессивного воздействия на желудок. Карвакрол делает еще одну важную вещь. Он мешает патологическим клеткам делиться и мигрировать. Именно с этим связывают противоопухолевый потенциал чабреца, особенно в отношении кишечника и молочной железы. Это не чудо лечения, а биохимическое торможение процессов, которые лежат в основе роста опухолей. На уровне сердечно-сосудистой системы чабрец действует через снижение сосудистого спазма и влияние на липидный обмен. Есть данные, что он снижает уровень холестерина и мягко уменьшает частоту сердечных сокращений. Поэтому его часто используют не как лекарство, а как регулярную часть рациона, например, заменяя им соль. Иммунная система тоже реагирует на чабрец. В нем много витамина С, витамина А и веществ, которые стимулируют синтез лейкоцитов. Плюс противовоспалительный эффект, и в итоге организм быстрее реагирует на вирусы, бактериальные инфекции. Не случайно чабрец официально применяют при респираторных заболеваниях и бронхитах. На уровне пищеварения чабрец работает как спазмолитик и ветрогонное средство. Его эфирные масла уменьшают газообразование, снимают спазмы кишечника и защищают слизистую желудка. Это та самая ситуация, когда трава действительно облегчает состояние, а не что-то там очищает. Нервная система – еще одна точка приложения. Карвакрол влияет на дофамин и серотонин, поэтому чабрец снижает тревожность, помогает при стрессовых состояниях и мягко стабилизирует настроение, без седативного овощного эффекта. Антибактериальные и противогрибковые свойства чабреца позволяют использовать его при высыпаниях, воспалениях, медленном заживлении ран. Он одновременно подавляет патогенную флору и ускоряет регенерацию тканей редкое. Сочетание для одного растения. И, наконец, польза для мужчин. Чабрец поддерживает здоровье предстательной железы, снижает воспаление и улучшает кровообращение в органах малого таза, что важно при простатите и застойных процессах. Регулярный прием настоя или чая с чабрецом также мягко поддерживает гормональный баланс и мужскую выносливость. Рецепты и противопоказания вы найдете в описании. Нажмите 3 точки в правом верхнем углу, как показано на экране. Перейдите в описание и пролистайте вниз. Подписывайтесь на телеграм-канал Алтай Ботаник. Мы рассказываем, как поддерживать здоровье природными средствами.